В ночь на 19 декабря в городе Киев гудела сирена. Была слышна работа ПВО и раздавались взрывы на протяжении всей ночи. Над Киевской областью были зафиксированы 23 дрона «Камикадзе». В результате энергетическая инфраструктура сильно повреждена, и в столице увеличился дефицит электроэнергии на 50%. Спасибо за лайк, подписку на канал и удачного тебе дня.